Друзья, всем привет! Ну вы же уже знаете, что Claude Code невероятно хорош в создании видео. Или еще нет? Ну как невероятно? Сеть полнится примерами о том, как люди создают себе довольно неплохие демо-видео, либо продуктовые видео с описанием ключевых особенностей их разработок, приложений, либо вот анонсы видео или части видео для Твиттера или для других социальных сетей. И таких примеров действительно довольно много, но если на них посмотреть серьезно, они, ну скажем так, довольно просты, и не то, чтобы ими можно пользоваться реально полезно. Но, как мы с вами понимаем, все, что сейчас в сфере искусственного интеллекта делается на тройку, завтра уже будет делаться на четверку, а послезавтра на твердые 5 с минусом. И тут я задумался, а реально ли делать реально полезные кейсы, например, продуктовые демо и внедрение новых элементов в уже готовые видеосцены для того, чтобы оживлять YouTube-видео. Вот, например, как произошло только что. Или вот пример одного из демо для продуктов, которые сделаны без сильных временных затрат, буквально с одного промпта, используя классические готовые веб-сайты для того, чтобы сформировать план этого демо, потому что обычно на веб-сайтах есть описание продукта, из чего он состоит, то есть мы позволяем нейронке составить самостоятельно план, достать все элементы из этого лендинг-пейдж, из этой страницы и сделать нам классное демо, которое, в принципе, от нас не требует ничего, кроме использования конкретного скилла. И сегодня мы к концу видео разберемся, как использовать эти два базовых навыка для того, чтобы обеспечивать свои потребности в создании видео, в создании продуктовых видео и обогащение готовых видео новыми элементами. И все, что нам с вами понадобится, это самая простая конструкция нашего проекта, который содержит один лишь каталог .Claude и, собственно, наш любимый Claude Code, с помощью которого мы и будем добиваться нашего результата. То, что нам потребуется ему отдать, это одна команда и один скилл, который называется Remotion. В принципе, это скилл от классных ребят, которые придумали анимировать workflows или видео в виде готовых приложений на Next.js и потом экспортировать эти анимированные приложения в видео. Скилл от этих ребят нам и понадобится. Если для вас в новинку, что такое скиллы команды, чекните наш мастер-класс по Claude Code. Он лежит в прогруппе и даст вам все основы. Итак, где мы берем скилл от ребят от Remotion? Мы переходим на их GitHub. Дальше ищем здесь каталог Packages. И здесь, в этом каталоге, ищем папочку скиллы. Здесь есть skill Remotion. Здесь есть skills и rules. В папочке rules лежат ассеты и ресурсы, правила, которые должен использовать Claude Code, когда работает со скиллом Remotion. Это то, что нам нужно, чтобы создавать крутые вещи. Поэтому мы забираем прямо этот скилл и закидываем к нам в Claude Code. Обязательно в каталог .Claude. Еще одна вещь, которая нам понадобится, это команда. Команда — это самописная, и идея у нее сверхпростая. Как я уже сказал, продуктовые видео я хотел бы создавать по такому плану. У меня есть какой-то веб-сайт. Возьму сайт продукта Send4Sign. Это продукт, который часто мы упоминаем в своих видео. В общем, в целом, это цифровые подписи. Так вот, я хочу, чтобы нейронка сначала взяла URL этого веб-сайта, достала оттуда все ключевые элементы, такие как все логотипы, хеддинги, основные заголовки, все тексты, первичные и вторичные, графические элементы, в общем, все, что она посчитает нужным, и то, что мы ей скажем взять, для того, чтобы в итоге получилось классное видео, сохранить все эти ассеты как отдельные файлы в отдельной файловой структуре у нас в проекте, на основе того, что нейронка выучила про этот сайт, спланировать продуктовое видео, используя все элементы, которые мы достали из этого сайта, для того, чтобы сохранить бренд, и только после этого приступить к созданию плана, то есть раскадровки этого видео, и по этой раскадровке сформировать нам итоговое видео. Звучит как какая-то невозможная задача, но на самом деле все это уже давно возможно. И именно это описано в команде, которая называется «Веб-сайт-анализ для Remotion Product Demo». Здесь расписана структура, которую мы от нее ожидаем, то есть куда она что должна сложить, какие каталоги создать, где потом это будет все храниться, достать все цвета,
типографику, спейсинги, лейауты, то есть вообще все, что понадобится для качественного продуктового видео. Друзья, эту команду я закину себе в бесплатную телеграм-группу, так что заходите туда, забирайте, используйте. В чем прелесть этой команды? В том, что мы можем вызвать ее буквально одним движением руки, то есть мы нажимаем /команду, сюда уже подтянута эта команда, и так и говорим: проанализируй сайт send4sign.com. И все остальное будет зависеть от нейронки. Ну что, это заняло у нейронки 6 минут. Давайте посмотрим, что она делала. Да, она создавала сначала каталоги в четкой структуре, в четких соответствиях с требованиями нашей команды. Фетчила сайт, доставала контент, доставала CSS-файлы, чтобы сформировать стили, забирала фавиконки, логотипы и картинки, которые там были. Там даже было YouTube-видео, забрала оттуда обложки. И вообще сделала кучу работы, которая описана в этой команде. Давайте посмотрим, что получилось у нас в итоге в структуре. У нас добавился каталог анализ send4sign.com. Здесь файл анализ и design tokens и storyboard. Обратите внимание, что storyboard написан уже по сценам. Опять же, это было в нашей команде. Каждая сцена очень подробно описана. И так как это все сделано на основе конкретного лендинга, здесь все соответствует четко тому, что там указано, что логично. Также добавился каталог public asset send4sign.com. И здесь указаны и извлечены все элементы, которые содержатся на нашем лендосе, включая фонты, бренд анимации, логотипы, продуктовые скриншоты, как раз обложка YouTube. В принципе, кажется, что теперь это готово к созданию продуктового видео. И единственное, что нам с вами остается сказать, давай сделаем видео на основе нашего плана и ассетов. Так, эта процедура у нас заняла 7 минут. Смотрите, что был использован скилл Remotion. Потом создавалось само приложение с анимированным продуктовым демо. Использовались цвета из нашего бренда, которые мы извлекли из нашего сайта. Каждая сцена создавалась как отдельная страница нашего приложения. И в конце вся структура приложения, которая уже крутится на localhost 3000. Идем проверять. Что, запускаем? Так, ну, да, хорошо. Неплохо. Конечно, тут пустовато. Прикольные мягкие переходы. Да, тут тоже, конечно, с композицией можно было бы поработать. Так, вот тут уже неплохо. Прикольный эффект. Тут выравнивание страдает. Да, прикольная анимация появления. Опять сейчас будет переход на новый экран. Да, хорошо. Да, и именно это тот контент, который у нас используется на лендосе. Да, прикольно. Фактоиды. Да, но здесь, конечно, пустовато. Зато клиенты сюда подъехали. Логотипы прямо с нашего лендоса. И в конце сетей давайте вместе начинать. Ну, кажется, это неплохо. И самая главная крутая черта этого подхода, что каждая сцена — это, по сути, сцена приложения, это код. И мы можем изменять, используя классический человеческий язык, русский, английский, и просить изменять ту или иную сцену, если что-то в ней идет не так. И это будет приводить всего лишь к изменению кода, и вы таким образом будете добиваться крутого результата. Среди прочего, Remotion хорош в извлечении и транскрибации текста из видео, и он может использовать полученные субтитры, полученный текст для того, чтобы понимать, в какой момент видео что происходит, и кажется, что этим нужно пользоваться. Допустим, у меня есть видео. Допустим, у меня есть какое-то обычное видео, пустое, без каких-то всплывающих элементов, и я бы хотел, что когда я делаю рукой так или так, тут бы появлялись элементы. Мы знаем, что Remotion может извлечь сначала субтитры, соответственно, понять, что где происходит, поэтому мы прямо закидываем это видео в Claude-код, прямо в корень нашего приложения и пишем такое. Используй скилл Remotion и добавь к видео с названием cut динамические повторяющиеся элементы. Когда я говорю про продуктовые демо, покажи в левой верхней части 3D текст Product Demos. Когда я говорю внедрять новые элементы, покажи 3D текст New Elements красиво справа вверху. Данная процедура заняла 2,5 минуты, использовался скилл Remotion. Сначала изучает наша нейронка структуру и правила для 3D-анимаций. Это все есть в скилле от Remotion. Дальше извлекает оттуда субтитры и начинает создавать динамические элементы, собственно, сцены поверх нашего видео, для того, чтобы они появлялись ровно тогда, когда нам нужно. И обратите внимание, мы создали сцену, и здесь есть тайминги, то есть когда какой элемент появляется, сколько его появление длится. Когда второй элемент появляется, сколько длится. Пойдемте смотреть на итоговый результат. Итак, запускаем. Раньше у нас было пустое видео, тут мы видим, что уже есть два элемента. Оп, появилось Product Demos.
New Elements, именно тогда, когда нужно, и длятся ровно до конца видео. То есть, как мы понимаем, если мы вернемся в наше приложение и здесь изменим на единичку, то есть у нас будет на первой секунде появляться первый элемент, вернемся в наш Remotion, видим, что уже таймлайн этого элемента сдвинулся влево, и теперь, если мы запустим видео, то Product Demos появится намного раньше. То есть мы можем сами контролировать, что, когда появляется. Круто. Этот проект развивается активно. Сейчас я нашел 2 вот таких полезных кейсов для себя использования. Сейчас я вижу на просторах социальных сетей, что люди делают субтитры динамически появляющиеся, красивые с помощью этого скилла. Поэтому следим. Саму команду забирайте в нашей бесплатной телеграм-группе. Если вам нужен полный исходный код со всеми скиллами и исходными видео для того, чтобы посмотреть, как это делается в нашей про-группе, мастер-класс в нашей про-группе, он туда включен. И до скорых встреч!